привет, с вами Квинзи. Сегодня я расскажу, как же вывести деньги с Donation Alerts. Погнали. Заходим в Donation Alerts, затем заходим во вкладку «Мои выплаты». Потом нажимаем на «Добавить новый способ вывода». Здесь можно выбрать ВКП, банковскую карту, WebMoney, Яндекс.Деньги, мобильный счет, PayPal, евро, рубли, USD и Kiwi. Я выберу Kiwi. Здесь минимальная сумма вывода 1,5 рубля, максимальная сумма 15 тысяч и комиссия 1,5%. Я советую для жителей Украины выбирать Kiwi либо WebMoney. Итак, вставляем наш Kiwi кошелек. Здесь вы можете либо включить, если вы хотите набрать большую сумму и потом ее вывести одной выплатой, тогда вы здесь ставите нет. Вы потом это поставите, потому что выплаты здесь как проходят? Здесь выплаты происходят в автоматическом выводе. То есть вы поставили здесь да, и у вас в какой-то период времени просто приходят деньги. Вот так вот это работает. Здесь мы нажимаем дальше сохранить, и вот все. Если у вас наберется минимальная сумма, она вам сразу же придет на кошелек. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока.